К другим новостям. Древнего болотного монстра назвали в честь фронтмена Rolling Stones Мика Джаггера. В песчаных дюнах в Египте было обнаружено животное, обитавшее на Земле 19 миллионов лет назад. Это создание было помесью бегемота и свиньи и отличалось большими губами. Недолго думая, специалисты решили дать этакому болотному монстру звездное имя. Сначала предложили назвать новый вид в честь голливудской звезды Анджелины Джоли, но позже остановились на рок-певце. Теперь древнее животное обрело гордое имя Джаггер Мэрик Снайда, что переводится как «Русалка Джаггера».